Витаю, пане, пане Брауди. Китаю с Украиной контракт на поставку 90 миллионов тонн сбижя упродолжь наступных 15 років. Скільки зерна мы уже поставили? Условия контракта в первый маркетинговый год 2013-2014 корпорация взяла на себя обязательство поставить 4 миллиона тонн зерновых по китайскому контракту. Состоянием на 31 декабря 2013 года корпорация выполнила объем экспортных поставок в объеме 2 миллионов тонн, то есть 50% запланированных объемов. Напомню, в будущем маркетинговом году корпорация по китайским контрактам намеревается отправить, согласно условий, Подписанных контрактов 4,5 миллиона тонн зерновых. Тож час експерти говорять про те, що перевалочні потужності одеського і миколаївського терміналів складають в сумі на два 2,5 мільйони тонн. Яким чином ви будете забезпечувати цей обсяг у 4,5 мільйони тонн? Цей питання на сьогоднішній день вирішується двома способами: перший це текущий способ, которым, посредством которого действительно 2,5 мільйона тонн корпорація перевалює на собственних двох зернових терміналах, остаток товару. использует услугу, присутствующую на рынке коммерческих терминалов, находящихся в порту Южной. В будущем корпорация планирует нарастить свои портовые возможности посредством а. модернизации имеющихся зерновых терминалов, б. строительством нового зернового терминала, чтобы в результате на протяжении ближайших пяти лет выйти на самодостаточный уровень. А сколько кошек взяли вкласти в модернизацию уже иснующих против Второй частью нашего украинско-китайского контракта предусмотрено порядка 100 миллионов долларов на модернизацию имеющихся мощностей. Это касается и 42 линейных элеваторов, которые находятся на сегодняшний день в распоряжении ГПЗКУ и двух портовых элеваторов, Николаевского портового элеватора и Одесского зернового терминала. В частности, на Николаевском портовом элеваторе состоянием на конец 2013 года модернизация уже начата и на протяжении будущего полугодия она будет успешно закончена, что позволит приблизительно на 35% увеличить перевалочную способность конкретно Николаевского портового элеватора. 1,5 миллиарда долларов, второй кредит. Кошти, яким чином будуть надходити, і коли ви плануєте отримати вже перший транш? Другий кредит в розмірі 1,5 мільярда доларів знаходиться в китайському банку і розкроється в випадку э, осуществ закупки товарів або услуг китайського производства на вищу указаної суму на протяжні будущих п'яти літ траншами по 300 мільйонів доларів. Специалисты корпорации на данный момент находятся в интенсивных переговорах, находятся у Китайской Народной Республики и занимаются изучением на ряде предприятий продукции, изготовляемой соответствующими китайскими производителями. Отдельное направление, которое на сегодняшний день очень интенсивно изучается государственной продовольственной зерновой корпорацией, это инвестирование китайских кредитных средств в приобретение собственного торгового флота. Сколько судов и на какую сумму? Это пароходы грузоподъемности от 55 и больше тысяч тонн. Ориентировочная стоимость судна на сегодняшний день составляет порядка 30 миллионов долларов. Мы ведем интенсивные переговоры о приобретении порядка 10 пароходов выше, озвученного, выше озвученной грузоподъемности, которые будут произведены, соответственно, частично в 2015 году первые пароходы, вторая очередь пароходов в 2016 году. Дуже вам дякую.